Так, здравствуйте. Хорошая новость. На сайте Pump появилось уведомление о продаже наборчика Мешканси морских глубин. Что скоро в продажу. Из-за чего это хорошая новость? Потому что наборчик этот продавался на сайте НБУ. Стоил он 447 гривен. Его далеко не все успели взять в количестве. Там Кто-то успел одну, две, три штуки, ну мало. Скоро будет продажа. Вероятнее всего, что цена будет где-то 1100-1200 гривен, потому что пумпа обычно крутит, там множит на коэффициент 2,5. А если будет 1100-1200, чтобы вы понимали, мы сможем заработать. Потому что данный набор сейчас в продаже в среднем 1900-2000 гривен, ну, плюс-минус. Даже вот смотрим там по ставкам, да, торгуется там 1895 гривен. Купить сейчас там 1900 гривен и дороже. Так что надо обязательно прикупить еще. На один паспорт пум продает 5 наборчиков. Так что можно взять с собой свой паспорт, там жены, бабушки, дедушки, их телефоны обязательно. Потому что заставят смс. Это быстрые деньги. Тут с легкостью можно заработать 2 половиной тысячи и сразу продавать. Да? Но если вы захотите еще подержать, если у вас позволяют средства, вы тоже не прогадаете. Это будет верная прибыль. Спасибо.